Мы не <coughs> <Lada, fix> будем оставлять его в описании в комментариях. ладно, будем все-таки. его все-таки канал называется Сикерс, но мы будем его называть. Суть чела не Короче, у нас будет три раунда. В каждом <coughs> раунде первый раунд, дальше будет э, одна вещь за меньше, чем так. Дальше вторая. Две вещи за один раунд. Ну и третий такой. Так сам. Э, получается, у нас э, В каждом раунде буде по одному черту. Перший зеленый, другий синий, третій чер. Тоді давайте переходить на цьому. Так, вже перешли на мою буду. камеру, как, я не знаю, що будемо робити. Но я, наверное, піду. Я не знаю, де можуть знаходитися вещи. Я піду в фору, бо вона зелена. Я тогда включусь вже в форе. Когда найду, может что-то. Короче, я нашел батончик. батончику. Я буду його. Вони Если я взял зеленую жвачку. не жвачку, а просто желейку. Такая. Короче, мы уже вот с кроком. Мы, короче, уже с кроком купил. Он, короче, купил шоколадку вот такую. Я вот такую. Мы уже выиграли. Ты за сколько? Я за 17, за 17 гривен. А шары за 12. Ну, это меньше, чем бакс. Это самое главное. Итмит. Я тупо не знаю, что это за шоколадка. Мы, получается, мы с Кроком выиграли, потому что мы на горизонте не видим Сникерса. Ну, тогда давайте я включусь тогда, когда уже придет Сникерс. И мы его обрадуем тем, что он проиграл в первом раунде. Чтобы вы не думали, что я врушу, у нас 17 гривен. Сейчас покажу чек. Бля, я его уже походу... Сейчас. А, у нас стоит походу 19 Воно, короче, 19 гривень стоїть. Вот я не знаю, чи видно. Да, от. Все. Ладно, так, от. Ладно, тоді включусь, тому що крок прийшов, я теж піду знайду цього, як я там снікерса. Снікерс прийшов, ми його вже обратували, що він е, програв. Потому що я, ви бачили мій чек, воно стоїть 1960. Только це, походу, щоб ви розуміли, це чай, зелений чай, я так його не люблю. Ладно, тогда переходим Я к следующему рейс. раунду. Магазин АТБ. Поехали. Мы уже будем уводить в АТБ. Я взял вот такой синий. Ну, это же синий получается, да. Меньше, чем за доллар. Еще надо еще одну вещь. Я включусь. Такую конфетку синюю. Сейчас еще второй предмет будет. Вот такой синий батончик. Я в этом раунде и в... в прошлом я тоже проиграл. Так что только и на этот раунд надеяться. Если я выиграю, то получится забрать у них все. Так что до скорой встречи. Точнее, Давай, до... Мы уже вышли из АТБ. Если вот не верите, вот цель вот стоит 12 гривен. Вот это вот цель. Можно сказать, упаковка на наполовину сыни. И вот такой типа баунти. Вот. Лев типа баунти. Тоже 12 гривен. Получилось 13.50. Давайте пойдем в Элмарт. Черная еда. Там уже в Элмарт. Когда зайдем в Элмарт, начинается три предмета купить. Черные. Это жопа, конечно. Угу. Я, короче, хочу купить пепси, кока-колу. И там еще что-то черное придумаю. В Двадцать семь. Черный, черный. Как не вышло, он взять меня на прозабыть. Спасибо. Блин, Марс, такой. Подожди, Ты но... сюда. Ты что? Марс. Марс. Марс коричневый. Вот зачем? Вот Вот Я не знаю, що мені взяти. Мою взяти пепсі кого маленьку на 18 гривень. Пепсі і в отаку. Я ось купив і я виграв у фінальному раунді. Так все мені, так? Да? Добре. Я виграв. Пацани, мене, не хват, мене, мене трохи не вистачило грошей, я купив пепсі і холс. Да, да, потому, що я, ми вирішили мене різкувати і покупати каву. У мене, виходить, один бал, е, і в мене короче, крок виграв. Крок виграв. І я можу тільки його з першого раунду, тому що в мене один бал, якби я теж виграв. Я можу йому тільки з першого раунду оддати. Зараз віддаю. батончик TiaMід. хотя нет, я отдам да. ему йогурт. Нет. Да, не, можно. Не, на йогурт В раунда, раунда. Все. все. Подождите, вот считается, что можно же любую вещь, ну, с любого раунда отдать. Любую. Вин, выбирай, я сам Окей. Не надо все, Ладно тогда. Ловцу. С вами был Тадем Крок. Всем вот. пока. У него морда такая хорошая. Ну и... Сникерс новый участник все, команды. Давайте, И наш оператор, который мне очень сильно помогал, потому что он нес это все. Поставьте ему лайк за это. Всем пока!